В детском оздоровительном центре «Костер» открылась первая смена. Отдохнуть и набраться сил сюда приехали 130 школьников из Нижнего Новгорода, Лукоянова, Починок, Первомайского, Кулебак и, конечно же, Выксы. Традиционно в «Костре» каждая смена профильная. И первая в этом году – гражданско-патриотического направления. Она посвящена празднованию 70-летия Победы и называется «Я люблю тебя, моя Россия». Равнясь! Смирно! Студия! Дети России! Наш девиз! Мы дети России! Вместе мы силы, стремимся к победе, мы непобедимы! Старший вожатый детского оздоровительного центра Светлане Анатольевне Гоняевой на церемонии открытия первой профильной смены «Я люблю тебя, моя Россия» построены, доложил лидер Макарова Алена. Торжественное открытие смены состоялось 4 июня. Принять участие в празднике сюда приехали родители, а также глава администрации городского округа Владимир Кочетков, начальник управления образования администрации округа Наталья Илюшкова и другие почетные гости. Самые уважаемые мы здесь не мы, самые уважаемые здесь наши дети, да, которые закончили учебный год, нахватались пятерок и как минимум четверок, устали, да, и мы взрослые. На самом деле практически полгода, да, у нас болела голова с тем, чтобы мы достойно устроили им праздник. Судя по тому, какой вкусный хлеб, я думаю, вкусное питание им будет обеспечен. Вспоминаю свое пионерское детство, завидую. Какой-то поток счастья, помню, заехал, и уже через 21 день со слезами отсюда уезжали. Все было очень здорово. Я надеюсь, что за эти годы все стало только лучше. Много было переживаний перед открытием этой лагерной смены. Но сегодня все состоялось. Я желаю ребятам хорошего отдыха, быть хорошими воспитанниками этого центра, слушаться вожатых, чтобы вы все были здоровы, чтобы у вас все было отлично, и чтобы вы не забывали своих родителей. А родителям пореже приезжать в центр и не докучать своим детям. Смена в детском оздоровительном центре «Костер» продлится до 21 июня. Для ребят подготовлена большая программа. В ней конкурс рисунков и плакатов «Наша общая победа», акция «Я патриот», проект «Моя гордость Россия», игра на местности «Военная тайна», различные спортивные соревнования и многое другое. Во время смены будут работать также различные образовательные и творческие студии. Так что скучать ребятам не придется. Come on.